Помощи, пожалуйста. Как сделать так, чтобы было больше мужчин в Вифлееме? Ну, во-первых, надо рожать, наверное, девочки. Мужчин-то. Вы боитесь этого делать по одной простой причине, чего они счет плодить, правда? Почему мы так вот махом? Я правильно говорю, да? По одной простой причине, что ваш муж приносит мало. Ходит на работу, мало этого, еще приходит поддавший, правда? На бутылку всегда найдет, но ничего у него ни сдвигов нет никаких. Что же нужно сделать, чтобы мужчины пришли в Вифлеем? Как вы думаете, женщины? Надо им отказать ночью в их притязаниях. Уж очень легко вы достаетесь нам. На раз лежать, на два тихо. И вот отдаете свои тела на растерзание мужчинам, которые вообще-то ничего не зарабатывают и ничего за это не платят. Подумайте об этом. Может, он задумается, что, оказывается, для того, чтобы как-то справлять свою нужду, надо или платить хорошо, приносить за зарплату, или идти на улицу и платить по $200 в час. Услуги очень дорогие, понятно, потому что те потом платят своим здоровьем. А мы думаем, что мы достаемся легко. Что нужно? Ну, серьезно поговорить с своими мужчинами. Вы не думаете, что мало мужчин в Вифлееме? Сейчас очень много. И если вы знаете, что Тарасенко, например, полковник, наш Володя Полежаев подполковник, тут мужчины есть довольно серьезные, здесь очень много. Сережа тоже солидные ребята. Да посмотрите, наверное, Алексея. Правда? Но чем ваши лучше? Просто они не знают, что единственное место, где можно обеспечить свою семью, это Вифлеем. Ну не случайно ведь здесь. Потому что мы это все вычислили. Потому что Вифлеем – это просчет, математика, логика. Кто, как не мужчина, этим владеет? Женщина – это эмоции. Эмоции, какая помада, какая краска, какая пудра. А мужчина – это логика, математика, расчет. Но если они этим делом не обладают, ну что ж с глупыми живете-то? Кто вас не волит-то? Ну так вот в чем все дело. Оказывается, вам надо понять, дорогие женщины, что мужчины по статистике уходят на 20 лет раньше из жизни. С чем вы останетесь? С тем, что он вам обещал? И с его детьми? И несбыточными мечтаниями? Думать надо сейчас. Потом вы будете говорить, ну вот, была возможность, а я не послушала. А спонсор у меня был, пинка не дал спонсорского. А не рассказал. Но нам же многие говорят, ну вот, значит, вы не так рассказали. Они во всем видят только вину нашу. Да нет, все дело в тебе. Как ты сейчас оценишь свои возможности и как ты быстро начнешь это делать. А вот что это то, что рассказал Леша. Что это просто, но нелегко. Почему? Потому что в Вифлеем мы делаем два дела. Что нужно в Вифлеем? Мы имеем дело с людьми. Такие люди, как Володя говорит, попадаются в ужас. И второе. Мы имеем дело с людьми. Вот такие люди попадаются. Если вас окружают не те люди, смените окружение. Если окружение исчезло ваше, ну найдите нового на холодном рынке. А это еще труднее задача. Это надо из холодного рынка так узнать человека, чтобы его перевести в состояние теплого рынка. Ребята, ну люди-то есть 140 миллионов. И у нас только 1% в сетевом маркетинге. 1%. А мы говорим о 50% через 10 лет. Ребята, если вы не позовете, позовут другие, из других компаний. Другие люди позовут. И вы будете все время жалеть о том, что у вас не состоялось. А все дело только в вас. Я уверен, что здесь очень много умных, грамотных, достойных людей. И многие люди приходят и говорят, а диплом здесь нужен? Не нужен. А кандидатская нужна? Не нужна. А трудовая книжка нужна? Не нужна. Все зависит от того, что ты думаешь о себе. И неважно, и ходят вот эти люди с дипломами, которые сейчас вот заканчивают ваши дети,
и не знает, куда его воткнуть, этот диплом. Это оправдание для матери, для отца, что он не зря потратил 6 лет, и деньги они потратили. Но что дальше с этим дипломом? Ну, а он есть. Он есть. Но они будут ходить гордые, умные и бедные. Что нужно нам, чтобы люди были умные, гордые и богатые? Нам очень нужны богатые люди. Только эти люди богатые и поднимут нашу Россию. Не эти наши новориши, новые русские будут поднимать ее, а все мы вместе с вами. Каждый по-своему, со своей структурой. Это мы теперь кормим страну. Это мы теперь приходим в налоговую и открываем дверь вот так. Потому что у нас совершенно чистый, открытый бизнес. Он у нас прозрачный. Нам некого обманывать. Мы деньги получаем в банке. Банк дает налоговую. Мы приходим, по справке платят. Нам некогда обманывать наших стариков и инвалидов. Теперь мы, бывшие инвалиды и пенсионеры, кормим наших инвалидов. Я очень хочу, чтобы вы поняли, что это нравственный выбор. Ваш приход в Орифлеем – это нравственный выбор. И тот, кто здесь состоится, тот будет, останется в памяти своей семьи. А пока мы есть в памяти, все, что будет после нас, будет жить. Я хочу, чтобы вы поняли это и пришли сюда уже с мужьями и детьми, самое главное. Потому что самое главное – передать семейное дело сделать. Дело, не бизнес даже, потому что это вопрос затасканный. Дело, которое мы делаем и приносит ту радость, о которой мы говорим. Что нам нужно здесь? А те люди, которые будут сами в поездке. Кто не просто будет приходить сюда, делать себе квалификации и ничего из себя не представлять. Нам нужны люди грамотные, добросовестные, честные, абсолютно открытые. И вот с такими-то приятно отдыхать на тех конференциях, где мы бывали. А мы за последнее время побывали в 35 странах, да, нет? Да, вот с Орифлеем. Благодаря Орифлею и 35 стран мира мы объехали. Для чего? А чтобы узнать, как живут другие люди. Это же так интересно, потому что когда мы говорим: ребята, а вы куда деньги деваете? Оказывается, мы их вкладываем в свои воспоминания. Деньги бывают большие и маленькие, но воспоминания остаются всегда. Даже тогда, когда ты прикован к постели. Я грустно, может быть, но я и о жизни. Спасибо. Вы знаете, у нас, конечно, здесь сейчас еще вопрос, как мы построили такую глубокую организацию. А вы вообще, что, у вас здесь спонсоры сидят? Вот глубина-то. Это их спрашиваете. Они же вас учат этому каждый день. Поэтому, извините, мы что, должны расклевывать? И вы наша глубина, вот вы это рассказываете. Вы знаете, милые дамы, я хочу вам еще напомнить. Вы, когда замуж выходили, собирались замуж, вы вспомните, что вам муж будущий обещал? Золотые горы, да. И то, и это, и съездим за границу, и шубку тебе подберем на зиму, да? Исполнил обещание-то? Да. Желательно в 5-звездочном. Ну чего, шалаш-то есть, только хотелось бы побольше и покомфортнее, да? Так вот, со временем обстоятельства нас душат и вот приземляют. А если вы хотите взлететь, а муж не хочет взлетать, да, то вы напомните ему, что ты мне перед свадьбой обещал-то. Ну напомните. Потому что не пробудите его тогдашнее желание, когда он хотел вас осчастливить. Скажи, ну если ты меня не осчастливила, давай я тебя осчастливлю. Пойдем со мной на школу. Тебя познакомлю с моими спонсорами. Туда приходят дамы тоже со своими мужьями. Пообщайся. А если уж он не поддается, то вы его посадите на домашние работы. Пусть он картошку чистит, пусть готовит, пусть с ребенком сидит. На работу не пускайте его, он там время проводит. Зачем? А вы, пожалуйста, тогда
занимайтесь бизнесом, развивайте. Только когда вы станете золотым директором и выше, вы его за границу не берите. Там второе лицо можно брать, да? Вы ему скажите: я не уверен, что ты будешь моим спутником. Потому что это надо заслужить. Поняли? А халява здесь никогда вам никто спасибо не скажет. И некоторые делают одну ошибку, когда она вкалывает, потом едет вот на конференцию за границу, и вторым лицом берет этого типа, сожителя. Она думает почему-то, вот у нее логика железная, а я, говорит, думаю, что он это все посмотрит и захочет. Знаете, что происходит потом? Они появляются вдвоем. Ее все знают, все бросаются к ней. Как у нас в Oriflame? Ой, привет! Его никто не замечает, его же не знают. Что он начинает думать? Причем на нее толпа налетает, он так его в сторону оттесняет. Какая у него будет реакция? Он обрадуется? Угу. Уже испорчено настроение. Куча мужиков и женщин вешается на мою жену. Потом, если у нее там еще какая-то структура, если директора из ее структуры, это начинаются какие-то встречи у бассейна и у моря. То есть здесь тоже не до мужа. Она уделяет время другим людям, да? Потом он в остервенении уходит в номер, запирается. Ее что ждет вечером дома? Проработка мозгов, промывка, да? Скажите, пожалуйста, а потом она в конце поездки говорит: боже мой, зря я его взяла. Еще хуже, он мне весь отпуск испортил. Всю поездку испортил. И думаете, что после этого всего он придет в бизнес? Да ну что вы. Ну не повезло, он не умный тогда мужчина. Потому что умные мужчины сориентировались. Они, вот, например, Владленко-Зенец, да, и Тарасенко даже тот же, он сказал, что я, говорит, вдруг подумал, что если я вовремя не присоединюсь к жене, я ее потеряю. Понимаете? Потому что женщина такая всегда найдет себе в нашем бизнесе пару. Вот.